Ну, теперь, конечно, я буду делать обратную сторону. Ниндзя Мистика Ветров. Так вот. По-моему, так вот я их начал называть. Ниндзя Мистиков Ветров. Так. Так вот. А способность у него будет такая же. Я уже не помню, я в прошлых видео говорил, что за способность, как она называется. То есть, что за способность, я точно 100% говорил, но как она называется, я точно уже не помню, говорил я или нет. Ну так вот, способность называется, сейчас скажу, амулет Тенгу, которая дает, как сказать, оверпрайс всем союзникам Шреддера победить вот этого вот ниндзя Мистика.